работы. Все-все-все, кто слышит в соседних домиках, подходите к нам. С хорошим настроением мы танцуем, веселимся и встречаем нашу масленицу. Кушаем блинчики, пьем теплый чай и греемся в зажигательном танце. Участвуем в лотерее, в конкурсах, выиграем цель. Ну что ж, мы приглашаем к традиционному хороводу возле чучела зимы. Еще называют и чучело масленица. Есть такая легенда северная, что однажды охотники попросили согреть их долгими зимними вечерами. Дочь Мороза, да, и она была такой страшной, с румяными щечками, ну, как бы что-то похожее на нашу масленицу. Давайте сделаем хоровод. И повесим здесь грязь, вот как след. Нужна традиция, друзья, традиция. Возьмемся за руки.